Всем привет! Вы на канале RC Timelapse, и сегодня я решил перемотать БК-мотор. Это не урок по перемотке БК-моторов, роликов достаточно много в интернете висит. Я просто решил рассказать причину, по которой я его решил перемотать. С этим мотором не все в порядке, и сейчас вы видите его симптомы. Как видите, моторчик дергается и на обороты выходить не хочет. Это очень похоже на ту ситуацию, когда один из проводов плохо контактирует с регулятором. Моторчик в это время дергается и, кстати, греется. Но я тестером все проверил, сопротивление между контактами везде одинаковое, тем более обрывов вообще нету. Здесь где-то между каждой обмоткой по 1,5 Ома. Я не знаю, нормально это или нет, но все заводские моторчики такое же плюс-минус сопротивление. Суть не в этом, а в том, что, как бы по приборам все хорошо, но моторчик на обороты не выходит. Сейчас я вам покажу, что с регулятором все хорошо, что вот этот моторчик будет работать. Не знаю почему, но он как-то дергается на определенных оборотах и пищит. Я не знаю, с чем это связано. Но до перемотки этого мотора он поначалу тоже так дергался, но потом нормально стал работать без всяких заиканий. Не знаю, в чем причина. Сейчас я моторчик разберу, перемотаю. И потом посмотрим, что получится. Сейчас на этом моторчике намотано провод, по-моему, 0,2 или 0,25 мм. Одна жилка, 22 витка на зуб. Когда этот моторчик пришел ко мне, здесь вообще была коммутация обмоток по типу звезды и намотана на зуб по 14 витков такого же провода. Точнее, там 3 или 4 жилки было такого же провода. Я поначалу перемотал по коммутации треугольника, сделал такого же провода, 12 витков, и моторчик работал как сумасшедший. Я поначалу не мог понять, что с ним случилось. Потом я, так сказать, сообразил, что коммутация звезда и треугольник вносят свои коррективы, и намотал проводом 0,25, 28 витков на зуб. Все влезло, даже части немного места осталось, моторчик крутился где-то 1000 оборотов на вольт, в то время как, когда он пришел, он крутился 1400 на вольт. Сейчас я попробую намотать в 2 жилки такого же самого провода, тех же самых 22 витка, в надежде на то, что это как бы не то чтобы крутящего момента прибавит, не то что оборотов прибавит, а именно мощности крутящего момента. То, что сечение провода будет больше, тем более 2 жилки сюда должны влезть как родные. Здесь довольно-таки очень свободное место осталось. Итак, приступим к разбору. Очень удобно вот таким тройником пользоваться. Тут, как странно, идеально подходит, статор входит внутрь, и при этом корпус мотора не входит, то есть упирается. Также вот этот вот диаметр, у меня есть моторчик, который тоже можно перематывать, и туда тоже отлично подходит по всем вот этим характеристикам. Пообрезаю все провода, потом просто коннекторы перепаяю, и все будет хорошо. Витки я знаю, поэтому мне здесь ничего считать не нужно. Это уже, наверное, раз 4-й перематывается мотор. Порвался только что провод, возможно, здесь было повреждено лаковая изоляция и было какое-то межвитковое замыкание. И
Может быть, каким-то образом это повлияло на такую вот работу мотора. Если кто-то знает, в чем причина такой работы двигателей, пишите в комментарии. Мне очень интересно будет узнать причину. Может быть, моя вина в том, что я как-то неправильно перематывал моторы, и чтобы на будущее знать, чтобы таких ошибок каких-то не повторять. Приспособил я под перемотку БК моторов такую вот ручку. Суть в чем? Просто она одеется таким образом. И когда я просовываю провод, первый провод я откручиваю эту пробку, просовываю туда провод, небольшой кусочек. Таким образом, просто не обязательно даже закручивать, просто зажимаю. И мотаю витки. Когда приходит время сделать вывод, я просто отвожу. Провод даже не обрезаю, просто слаживаю его, делаю просто вывод, точно так же зажимаю и мотаю дальше. Таким образом, не перепутаешь, просто невозможно перепутать как-то обмотки. Единственное, что просто неправильно намотать в целом. Но коммутацию обмоток соблюдается таким образом автоматически. Я такой способ перемотки посмотрел на одном канале. Сейчас я не помню, как он называется. Если кому-то нужно будет, я в комментариях оставлю ссылку на этот ролик, на то, как он перематывается. Я уже скрутил две жилки, провод 0,2 или 0,25 мм, точно не знаю. И уже, так сказать, начинаю обматывать провод. Намотал первый зуб, 20 витков, и решил, что 22 сюда уже никак не влезет. Я боюсь, что 20 это тоже многовато, может быть, даже перемотаю потом по новому двигателю, если не будет получаться. Может быть, вообще заменю провод на более толстый одножильный. Во второй зубец намотанный. Кое-как, скрипя душой, влезли эти 20 витков. Кто не знает, как перематывать, сейчас попробую вкратце объяснить. Первая катушка, то есть это не то, что катушка, а 4 зубца, наматывается таким образом. Первая катушка мотается, первый зубец катается по часовой стрелке, следующий рядом уже мотается против часовой. Затем пропускаются 4 зубца, заводится зубец между пятым и шестым и мотается против часовой стрелки на пятом зубце. Потом переводится на шестой и мотается по часовой стрелке. Делается вывод, заворачивается и заводится в ту же самую, где шестой зубец мотается уже по седьмому зубцу по часовой, потом восьмой по часовой, пропускаются еще 4 зуба и так далее. И провода нигде не обрезаются, и у вас все тогда получится нормально. Сразу будет коммутация треугольником, вы никак не ошибетесь с коммутацией. Сейчас мотаю третий зуб через 4 зубца. Завожу между пятым и шестым и мотаю против часовой стрелки. Нужное количество витков в зависимости от вашего мотора. Третий зубец намотался. Пластиковой карточкой поджимаю все витки, поплотнее их усаживаю. Пускай они лучше расползутся вверх и вниз, чем по сторонам. Теперь мотаю по часовой стрелке четвертый зубец. Все, одна катушка намотана. Теперь делаем отвод. Как я и говорил, загибаем вот такой вот провод. И весь этот конец запускаю внутрь ручки. Затыкаю пробкой. Как видите, даже закручивать не надо. От количества проводков оно уже стало толстым. Единственное, что свести вместе нужно. И вот, как видите, откуда вышел провод. Точнее,
Вот так вот. Вот как видите, откуда вышел провод, я в ту же самую получается, между шестым и седьмым зубцом завел. И начинаю на седьмой зубец мотать по часовой стрелке. Боюсь, не влезет это все, придется мне, скорее всего, перематывать, но я уже сдаваться не буду, домотаю до последнего, пока уже все не станет. Что-то, по-моему, не получается здесь, скорее всего, вместить такое количество витков. Даже 20 сюда не влезает. Скорее всего. Попробуем учиться дальше, может, все-таки получится. Нет, никак не влезает сюда. Прям совсем ни в какую. Не хочет она сюда накручиваться. Сейчас буду думать что-нибудь другое. Этот провод я уже использовать никуда не собираюсь. Потому что он мог там и замкнуть, и переломиться. Так что буду разматывать. И сейчас попробую кое-что другое сделать. У меня такая мысль. Раз уж этот мотор изначально был намотан и скоммутирован по типу звезды, то почему бы мне именно вот так вот его и не скоммутировать? Намотать тех же самых 3 жилки по 14 витков и сделать эту коммутацию звездой. У нас обороты при таких низких витках, малом количестве витков, должны быть нормальными при условии, что коммутация звезда. Я попробую вам объяснить, может я не прав, может я неправильно говорю, но мое мнение такое. Особенно, когда прозваниваешь тестером, когда намотана коммутация треугольника, то есть, к примеру, когда намотана коммутация треугольника, то есть, к примеру, провод это катушки, и от каждого соединения между катушками отходит провод. И когда мы меряем тестером, то сопротивление измеряется наименьшее, во-первых, наименьшее, то есть здесь только не будет идти через эти катушки, он пойдет через эту. И при тестере будет показывать сопротивление именно вот этой катушки. А когда мы коммутируем по типу звезды, и у нас одна точка, то есть, и когда мы прозваниваем тестером, ставим сюда выводы, то тестер будет показывать сопротивление обеих катушек. Если мы не подключаем, если мы не задействуем 4-й провод центральный, то тестер будет показывать действие 2 катушек сопротивления. Соответственно, регулятор, он же не особо понимает, какая коммутация на моторе, и, возможно, он думает, что коммутация идет треугольником, и сопротивление, раз такое большое, то он и так сильно не раскручивает. И таким образом, может быть, получается, что большой крутящий момент, не сильно большое потребление и средние невысокие обороты. Я коммутацию звезда никогда не коммутировал, но все когда-то бывает в первый раз. Итак, сейчас я подготовлю провод трехжильный, и мы будем перематывать двигатель по типу звезды. Итак, приступим. Мной принято решение мотать двигатель все-таки 2 жилками, тоже коммутировать звездой, как я и планировал, но мотать 2 жилками, а не 3, потому что боюсь, что 3 жилки даже в 14 витков все равно могут не влезть. Так что начинаем мотать. Коммутация звезда. 2 жилки. 0,25 мм.
Конец обмотки смотал в комок, чтобы знать, что является началом обмотки, а что концом, чтобы потом концы всех обмоток свести в один провод. И точно так же загоняю сюда внутрь ручки. Процесс намотки, по-моему, насколько мне известно, точно такой же, просто коммутация другая. Точно такие же витки, часовой против часовой, точно через такое же количество зубов, просто другая коммутация и вся разница намотки. Вот все, собственно, и все. По идее, коммутация вся должна сойтись. Сейчас мы в этом убедимся. Это раз вывод, это законцовка. Это два вывод. Это три вывод. То есть вот это три вывода. То есть это три вывода, которые подключаются к регулятору. А вот этих вот три вывода должны соединиться в центральную точку. Таким образом у нас получается как-то вот так. Центральный провод я выведу из мотора, то есть они будут как бы выходить из мотора, спаяю максимально близко к двигателю и в термоусадку их посажу и так, чтобы они где-то вот максимально близко к двигателю держались. Ну а эти, естественно, спаяются нормально в провода и будет, надеюсь, все хорошо. Сейчас я все запаяю. На камеру вам этого, к сожалению, не покажу, так как видеокамера стоит на третьей руке. Мне без нее никак. Так что для меня пройдет где-то около 15 минут. Для вас это будет мгновение. Ну вот я и запаял моторчик. Только что его проверял. Вроде нормально работает. Ну, не без косяков, конечно же. Напомню, коммутация звезда, 14 витков. Двухжильным проводом 0,25 или 0,2 мм. Сейчас я вам покажу, как это работает. Вот на этом месте, я не знаю, почему-то начинает заикаться, вот так вот дергаться. Это не первый раз, когда я моторчик перематываю и такие дергания. Ну вот сейчас еще раз попробуем включить. Но такой же еще и прикол, что когда перепрыгиваешь этот барьер, то есть все равно даешь газ до упора, то он выходит на максимальные обороты. Но вот этот вот факт этих вот дерганий, он, конечно же, так сказать, напрягает. Если кто-то знает, с чем это связано, пожалуйста, напишите в комментариях. Да и в целом мне интересно ваше мнение о моей ситуации, о моем вот таком вот, о моей проблеме, с которой я столкнулся. Я думаю, это не штатная проблема, с которой каждый сталкивается. Напишите, пожалуйста, в чем может быть дело, да и в целом ваше мнение. Термоусадку я потом одену. Также, кстати, мотор немного греется. Может быть, с пропеллером этого не будет, но факт остается фактом. На этом все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии. Всем удачи. Всем хорошего настроения. Пока-пока.